Новий рік вже на порозі. На площах міста сяють ялинки, вітрини магазинів вже прикрашають святкові гірлянди, а містяни метушаться у пошуках подарунків. Готуються до зустрічі нового 2014-го і у салоні СПА Райський уголок». Тут клієнтам пропонують новинку косметичну лінію Еріксон Лабораторія. Еріксон Лабораторія це професіональна дермокосметика, косметика, призначена по уходу за коже ліце, бюстом і тілом. История развития компании более 50 лет. Еще в 60-е годы 20 века профессор Альберт Эриксон, будучи биологом и геронтологом, основал в Париже косметическую компанию Эриксон Лаборатория. Будучи доктором, он работал длительное время в Гожоговом центре и занимался изучением клеточной терапии. И все эти знания, которые он получил при, по своему жизненному опыту, он решил применить это все в косметологии. Он считал, что каждый человек красивый сам по себе. И косметический уход сможет только подчеркнуть эту красоту и сохранить эту красоту. Професійну косметику Ericsson Лобораторія з поміж інших вирізняє насамперед науковий підхід, прогресивні технології, постійний науковий пошук, безпечність і здатність косметичних засобів ефективно вирішувати найскладніші естетичні проблеми. Концепція е, марки це внедрення інновацій в косметологію. Всі новіші методи, новіші, сучасні дослідження. новые препараты, все направлено на э, оружие, скажем так, работы компании Ericsson э, э, лаборатория. Э, любая линия профессиональные домашние уходы, э, они все направлены на э, внедрение э, продуктов биотехнологий. Это натуральные, химически чистые, безопасные и максимально приближенные к свойствам кожи препараты и вещества, которые способны решать любые проблемы нашей кожи. Специалисты французской компании Ericsson Лаборатория создают интеллектуальные формулы своих препаратов на основе качественных ингредиентов, застосовывают надежные методы производства, которые соответствуют довольно жестким международным стандартам. Инновации, которые были разработаны в компании Ericsson Laboratory, это в 60 е годы 20 века, это использование замороженного экстракта растительного происхождения. В 80-е годы это применение и внедрение в косметологию гормоноподобных, гормоноподобных веществ растительного происхождения и их положительное влияние на кожу. 80-е годы – это первая линия, первая линейка в профессиональной косметологии, где была использована компания Эриксон Лаборатория обучение об аквапаринах. Белки, которые, скажем так, занимаются, применяются для собственного увлажнения кожи. В 2008 году инновация омолаживающей и защитные свойства антарктических криобактерий. Это были обнаружены криобактерии, которые могли сохранять свои качества, длительно замороженные в льдах Антарктики. И с этих молекул были сделаны такие вытяжки, которые применяются в их косметологии. Унікальні заморожені сироватки, придумані Еріксон лабораторія, упродовж багатьох десятиліть застосовувались як регенеруючий і стимулюючий засіб для уповільнення старіння шкіри. Еріксонлабораторія розробила 13 програм по уходу за кожеліця. Одна из программ, с которой мы начали первой работать, это инновационное моделирование вала, овала, лица, называется Energy Lift. Принцип данной процедуры – это хорошее омоложение, это анти-эйдж программа. Принцип данной процедуры заключается в том, что здесь оказывается двойное действие. Первое действие – это липолитическое действие, и второе действие направлено на заполнение морщин. Процедура, процедуру мы можем применять, показания основные для применения данной процедуры Это наличие двойного подбородка, это наличие излишних жировых отложений в нижней части лица Это глубокие морщины вокруг глаз, так называемые гусиные лапки Это тусклость лица, это снижение тургода, это уменьшение увлажненности кожи Данная процедура состоит из четырех основных активных Ингредиентов первый ингредиент это у нас Line Factor, это препарат, который э, разработан специально. Э, из экстракт семян и бискуса. и основная задача этого этой сыворотки и лайн фактора в том, что они должны защищать факторы роста фибробластов, это клеточки, которые отвечают за, скажем так, за молодость нашей кожи. После нанесения сыворотки мы применяем две маски. Первая маска, которая идет нас на верхнюю треть лица для заполнения мимических морщин, так называемых гусинок лапок, это хорошая охлаждающая маска, которая помимо помимо того, что она заполняет морщины, оказывает хорошее действие, снимает головные боли, снимает отечность, снимает усталость, скажем так, усталый вид верхней части лица. Вторая маска, которую мы наносим на нижнюю треть лица, это термоактивная маска, которая помогает работать масс сыворотки, которая нанесенная перед этим. И в таком состоянии человек находится 15-20 минут. Потім, коли ми вже знімаємо, ми в конце наносимо на все лісові сивортку для заповнення морщин і закриваємо це все кремом. Ефект від процедури це, прежде всего, хороша підтяжка лица. При виготовленні цих унікальних препаратів для обличчя і тіла використовували метод глибокого заморожування, який дозволяв зберегти високу активність головних компонентів і повністю відмовитися від використання консервантів. Основные функции данного гормона – это улучшение качества кожи, то есть ее увлажненность, ее цветность, ее эластичность кожи. Этот гормон отвечает за иммунитет нашей, нашего, нашей кожи и всего организма. Он укрепляет мышечную и костную ткань, способствует эластичности и проницаемости клеточных мембран, улучшает настроение, отвечает за состояние, скажем, скажем так, нашей души. Вот. И к 40 годам, как правило, у всех этот гормон приближается ближе к нулю. Поэтому для того, чтобы улучшить качество кожи и не только качество кожи, а качество жизни, придумана такая вот мультитрапевтический такой уход, где заменяется этот гормон растительного происхождения. Он, это называется дикий ямс. И он берет на себя выполнение данного гормона в ходе проведения процесса процедуры их тоже мы можем рекомендовать 6 процедур одна процедура Дура в день улучшается не только качество кожи но и улучшается само самочувствие женщин. Эриксон Лаборатория – одна из первых косметических компаний, которая начала широко застосовувати методы биотехнологии для создания активных компонентов косметических засобів. Биотехнология позволяет отримати ингредиенты направленной дії с высоким ступенем очищения. Есть такая проблема, как чувствительная кожа, с, ней, с такой проблемой обращается очень много, это как правило э, чувство стянутости кожи, ощущение шелушения, зуд может быть, кожа, покраснение. Кожа, чувствительная кожа, она у нас очень сильно реагирует на все раздражители окружающей среды. То есть легко пересушивается, легко э -э -э, теряет влагу. Поэтому разработана была гидроклиник новая линия. Принцип, который основан на связи между кожей и нервными окончаниями, то есть воздействие активных ингредиентов на активные волокна, которые, э -э -э, скажем так, снижаются количеством медиа, воспаления и э, данный препарат не воздействует уже так вот на кожу и кожа не имеет такой э, яркой реакции на любые изменения в природе и соответственно хорошее увлажнение, соответственно хороший цвет кожи после проведения данной процедуры. Для эффективного устранения разных эстетичных недолекий и достижения кого результату необходимый системный косметический догляд. Тому в институте Эриксон лаборатория была разработана концепция мультитерапии. В она использование використання біокомплексів направленої дії у поєднанні з традиційними методами фіто, арома та вітамінотерапії. На основе научного медицинского подхода и концепции мультитерапии будуются программы домашнего догляда за шкірой Эриксон Лаборатория. В залежить зависит вид потреб шкиры. Феминити, например. Эта линия может использоваться с 20 лет. Это когда она, эта линия разработана для женщин, естественно, когда в организме женщины есть какие-либо гормональные нарушения. В связи с чем они могут быть? Это ПМС, то есть после постбеременный период, постменопаузный период, это высыпание после 30 лет, то есть после пупертатного периода, это нарушение щитовидной железы и даже отсутствие щитовидной железы. Все эти гормональные проявления могут давать какие-либо сбои. И эта линия разработана специально для вот таких клиентов, которые і направлена на відновлення гормонального балансу і на захранення стволових кліток жінки. Щороку компанія розробляє інноваційні косметичні інгредієнти, на основі яких створює нові препарати для обличчя і тіла. Їхню ефективність і безпечність оцінюють у ході лабораторних і клінічних досліджень. До рук косметолога косметичні засоби Еріксон Лабораторія потрапляють лише після здобуття позитивних результатів тестування. ДНК Вітал, то этого возрастная линия. Очень в интересной, в презентабельной упаковочке идет с таким сундучком крем. Это новационные идут нанотехнологии э, клеточного строения, на защиту клетки, на э, способности клетки регенерировать, на стимуляцию фибробласта, то есть и э, межклеточного матрикса. Линия Energy Lift. Линия, э, по данной линии э, в салоне э, мы проводим и процедуру. Эта линия направлена на улучшение и подтяжку, на улучшение овала лица. Какой возраст может быть? Ну, возраст даже с 25 лет. То есть, если есть какие-либо жировые незначительные отложения в нижней части, то есть нижняя треть лица, это подбородочек, как правило, с возрастом перемещаются жировые пакеты вниз, то есть идет тост тканей. Такая процедура будет направлена на подтяжку и улучшение овала лица. Чем интересно это процедура и домашний уход. Линия представляет и крема, и сыворотки. Сыворотки используются, то есть двух видов сыворотка для верхней трети лица. Это наполняющая сыворотка с гиалуроновой кислотой, с микросферами, которая заполняет глубокие мелкие морщинки. То есть происходит, вза -э, происходит взаимосвязь с водой и происходит набухание данной гиалуроновой кислоты, которая идет постепенно Всасывание. И нижняя часть это нижняя треть лица, в основном это отложения, небольшие жировые отложения, так называемый второй подбородок. Идет хорошее липолитическое действие. Как в салоне, так это можно продолжать использовать и в домашнем уходе. И, соответственно, контур лица улучшается. То есть даже после первой процедуры клиент отмечает улучшение овала лица, это и осветление, это наполнение. То есть даже после первой процедуры клиент уже отмечает... Здоровий, красивий віто і свідний улучшення. Засоби – це дермокосмецевтичні препарати нового покоління. Це комплексна антіейдж стратегія, що враховує різні механізми старіння та високоефективні косметичні процедури для корекції видимих естетичних недоліків без ін'єкцій і хірургічного втручання. Дана лінія лінія по уходу за глазами. В лінії представлений крема мультисиворотки – ета. и подтягивающие, и противоотечные. То есть э, э, есть и печи после. Ну, накануне у нас грядут праздники, и их не так мало, что зачастую мы и переедаем, и много как бы и воды употребляем, и не только воды. И, и не всегда утром желаемый мы получаем эффект, который мы бы хотели видеть в зеркале. Эта линия помогает справиться с отеками, с темными кругами и сетью морщинок. Науковий підхід компанії Ericsson Laboratoria дозволяє впоратися із різними косметичними проблемами. Це дає можливість косметологові запропонувати клієнтові ефективне лікування і миттєво побачити його результати. Лінія для чувствительної Зараз в зимовий період дуже багато клієнти страдають. и обращаются с такими жалобами, как чувствительная, шелушащаяся, очень раздражительная кожа. То есть кожа становится на порядок, если она была тонкая, сухая, она становится, переходит в разряд чувствительной. Для таких клиентов очень актуальна линия по уходу за лицом. То есть линейка полностью разработана и средства для умывания, и сыворотки, и дневной, ночной крем. Крема не жирные, не перегружают. Кожу очень комфортные и э, решают ту проблему, которая э, является для клиента. Этой шелушение: и покраснение, раздражительность после любого контакта с водой то есть, это э, линия полностью будет ликвидировать те или иные проявления негативные. Противопоказания до застосувания Ericsson Лаборатория незначны. Противопоказаний для применения косметического ухода в компании Ericsson Лаборатория нет. Но существует правильный подход в выборе данной процедуры для индивидуально каждого клиента, который обращается с определенными проблемами. Если правильно подобрать комплекс процедур, то противопоказаний не будет. Не забывайте, краса и здоровье – наикращий подарунок. В салоне «Райский уголок» про это пам'ятають До уваги клієнтів. тут святкова акция. В эти предпраздничные дни салон «Райский уголок» делает скидки, подарки своим клиентам. Кто еще не успел или хочет продлить Подарки для своих любимых, пожалуйста, есть очень хорошее предложение. При покупке, например, двух кремов дается с 50% скидкой сыворотка в подарок. И в, и в подарок идет вот такая от Эриксон лаборатории очень вместительная косметичка. Такие скидки действуют на любую группу товаров. И если какие-либо есть уточнения, пожелания. То есть всю информацию вы можете узнать, позвонив в салон «Райский уголок» и проконсультироваться, вас проконсультирует любой из косметологов по поводу, если вы не знаете, например, что подобрать своим любимым, вас с удовольствием проконсультируют косметологи в том или ином вопросе. Так что, пожалуйста, кто еще встиг зробити зділати подарки. Пожалуйста, приобретайте. А ще пам'ятайте, унікальні косметичні засоби Еріксонлабораторія у поєднанні із уміннями провідних фахівців салону Райський дозволяють забути про стреси і поринути у світ краси, здоров'я і комфорту у новому 2014 тисячі